Скрип в панели Lada Granta. Многие интересуются в интернете, где что скрипит в панели Lada Granta. Вот. Я сам пересмотрел очень много роликов. И вот, смотрите, в чем проблема. Вот, это главная дребезжалка. Дело в том, что она крепится всего лишь на вот этих двух болтах, шурупах. Вот. Снизу, я не знаю, как вам показать, крепления никакого нету. И в процессе езды она может просто гулять. Вот. Что для этого нужно сделать? Нужно, я еще сам не понял как, но с другой стороны, вот он поролончик, он как бы и шумоизоляционный, и в то же время он предотвращает попадание воздуха не в воздухозаборник, вот в этот, а просто в панель. Поэтому нужно его снять. Я сейчас пытаюсь его вытащить. Вытащить не могу. Вот. Вот он гуляет. Вот он куда должен садиться. Вот он. Вот здесь он должен сидеть. А он просто гуляет. И эти два шурупа, они то же самое, дребезжат. Многие изолируют здесь, здесь, но это все ерунда. Самое главное справиться с этим воздухозаборником. Все. Буду пробовать, пробуйте и вы.